на конкурс «Дети читают стихи» labyrinth.ru. Шостак Тоня, город Рыбинск, 6 лет. Наталья Майданик, День Победы. Сяду к деду на колени, тихо прошепчу. Расскажи мне, милый деда, а я помолчу. Буду слушать все, что хочешь ты мне рассказать. И вертеться я не буду, и перебивать. Про войну хочу послушать, как ты воевал. И в бою таком далеком знамя ты спасал. Про друзей своих военных деда расскажи. И во львове пожелтевшем фото покажи. Улыбнулся внучке деда и груди прижал. Расскажу про все, конечно, раз уж обещал. Как войну мы пережили, как на смерть мы шли. Сколько верст сколесили в грязи и в пыли. Как врага с боями гнали мы с родной земли. И ни пяди не отдали, выжили, смогли. А теперь вот День Победы празднуем с тобой. Только в праздничном порядке, по команде в строй.